Горят города по пути этих полчищ. Разрушены села, потоптана рожь. И всюду, поспешно и жадно, по волчьи, творят эти люди разбой и грабеж. Но разве что люди, никто не поверит при встрече в одетых в мундиры зверье. Они и едят не как люди, как звери, глотают парную свинину сырьем. У них и повадки совсем не людские. Скажите, способен ли кто из людей пытать старика на веревке таская, насиловать мать на глазах у детей, закапывать жителей мирных живыми за то, что обличьем с тобой не одно? Нет, врете, чужое присвоили имя. Людьми вас никто не считает давно. Вы чтите войну, и на поприще этом такими вас знаем, какие вы есть. Пристреливать раненых, жечь лазареты, до школы бомбить ваших воинов честь. Узнали мы вас за короткие сроки и поняли, что вас на битву ведет. Холодных, голодных, тупых и жестоких, но смирных и жалких, как время придет. И ты, что стоишь без ремня предо мною, ладонью себя ударяющий в грудь, сующий мне карточку сына с женою, ты думаешь, я тебе верю? Ничуть. Не видится женщин с ребятами лица, когда вы стреляли на площади в них. Их кровь на оборванных рваных петлицах, на потных холодных ладонях твоих. Покуда ты с теми, кто небо и землю хотят у нас взять, свободу и честь, покуда ты с ними, ты враг, и да здравствует кара и месть. Ты, серый от пепла сожженных селений, над жизнью навесивший тень своих крыл, ты думал, что мы поползем на коленях? Не ужас, ярость ты в нас пробудил. Мы будем вас бить все сильнее час от часа, штыком и снарядом, ножом и дубьем. Мы будем вас бить, глушить вас фугасом. Мы рот вам советской землей забьем. И пускай до последнего часа расплаты, дня торжества, недалекого дня, мне не дожить, как и многим ребятам, которые были не хуже меня. Я долг свой всегда по-солдатски приемлю. И если уж смерть выбирать нам, друзья, то лучше, чем смерть, за родимую землю и выбрать нельзя.